И всем привет, ребятишки, я сегодня буду снимать Майнкрафт. И это рубрика постройки Майнкрафт. И сегодня я вам покажу две постройки и одна эксклюзивная. В прошлом видео я вам обещал, что построю камин. Моды, ну не моды это камин, а механический камин. И две постройки. Это будет две фермы. Одна ферма тростник, а другая ферма арбуза. Так, начнем. Первая ферма. Это ферма арбуза. Вот смотрите. Например, вы посадили арбузы и не хотите, чтобы они, выросли, не хотите, чтобы они, собирать их там долго, а у вас огромная ферма. Модерн ферма. Нажимаем кнопку. Раз. Сори, упал. Так, это что такое? Все, устранил неполадки. Продолжаем. Так, на кнопку я уже нажал. Понятно. Я что-то забыл. Это вот. Ну и какой-то блок. Я же забыл, я там нажал. Да, забыл достроить. Так, и нажимаем. Раз, и все. Собираем. И сейчас посмотрим, сколько арбузов я получил за один клик. Так, получил больше полтора стака. Нормально. Ну и так, как устроена эта ферма? Смотрим. Опять тут поломаю. Вот смотрите. Эта платформа, тут сами арбузы, сами саженцы растут. А под этой платформой, там где поршень, поршень просто поднимает землю, тем самым поднимая арбузы. А арбузы это как не блок, и они вверх не поднимаются, они поршнем не поднимаются. Это как трава, когда возле травы поршень просто активировать, она пропадет. Вот такие вот обычный редстоун там и все такое. И сама вода, потому что без воды она будет плохо расти. Ну так, вторая ферма. Ферма тростника. Смотрим. Так, что такое? Так, не понял. Забыл. Так, ставим. Смотрим. Так, вот, например, вы посадили тростник, не хотите долго ходить, собирать. Я вам представляю автоматизированную ферму. Многие, наверное, знают, как ее строить и знают вообще об этой ферме. Но, смотрите, когда наблюдатель видит перед собой блок, и не сам блок, потому что, смотрите, если поставить перед ним блок, он активируется. Даже если когда убрать блок, он все равно активируется. И так раз он видит тростник. Когда тростник уже вырастает, смотрите, сейчас тростник вырастает, и он активирует все остальные поршни. Поршни можно брать даже липкие, но это не имеет роли. Просто как-то не хочется тратить слизь на обычную ферму, там где даже не нужны такие блоки. Ну и так, то, что я обещал еще в прошлом видео. Построить модерн камин. Механический камин. И вагонетка едет и собирает весь этот тростник. Вот эту воронку, а воронка подсоединена к сундуку. И вот, все оно собрало. Смотрим. Так, это нельзя смотреть. Вот. Сейчас не получится. Так, и все, поломки не устранены. Например. Так, это не то, это нельзя смотреть.
Сейчас быстренько все закрою. Там особо ничего не видно. Ну, короче, вы садитесь, хотите отдохнуть. Перед вами стена, полочка. Ну, не в этом суть. И хотите посидеть возле камина, прям такой уют. Нажимаете на рычаг. Раз. И все. И камин. Правда, не смог еще сделать, чтобы он поджегся. Это очень долго думать надо. Это моя думать не умею. Это так понятно. И зажигаю. Нет, что я надел? Не-не-не-не-не-не-не, распространяйся. Фу. Блин, тут... Ну, не делайте, как я, из дерева пол. Поэтому сделайте лучше там из камня. Ну, не делайте, чтобы был такой же самый камень. Вот такой stone brick. Brickstone. Короче, вы поняли. Не делайте деревянный пол. Ну, а с вами был я, мистер Зак. Вы подписывайтесь на канал, ставьте лайки. А всем